Всем привет! Сегодня я на море. Я нахожусь в самом моем любимом месте в Затоке. Самые широкие пляжи, озеро. Никаких тебе набережных, никакой суеты. Здесь всегда очень тихо. Сюда можно приехать с ребенком, ни о чем не думать и просто наслаждаться природой и получать удовольствие от тишины и пения птиц. Правда, меня немножко сегодня подвела погода, я планировала загорать и купаться, но, тем не менее, настроение мне это абсолютно не испортило. Я планирую сегодня целый день провести здесь. Посмотрите, какое сегодня классное море. самые широкие пляжи. Такого нет нигде. Люди, кстати, отдыхают. Мало, но отдыхают. Погодка немножко подводит. на вилле Санторино, чуть позже я покажу вам эту виллу. На территории есть бассейн, вода в этом бассейне, кстати, уже плюс 19 градусов, несмотря даже на то, что нет солнышка. Ну, в общем-то, оставайтесь со мной.